Das auf Land. Abgekannten Umweltschützer wegen Vergewaltigung anzuklagen. Mason, ich werde von hier weggehen. Das habe ich deinem Vater vorhin mitgeteilt. Was? Ich sagte gerade, dass ich euch verlassen werde. Meine Aussage hat sehr, sehr viele Leute verletzt. Ich hätte sie so niemals machen dürfen. Und inzwischen tut es mir auch unendlich leid. Ach, jetzt begreife ich es. Dein Vater hat zwar behauptet, er will nichts davon hören, dass ich weggehe, aber ehrlich gesagt glaube ich ihm nicht. Er ist viel zu sehr um Eden besorgt. Wir alle sind ihretwegen in Sorge. Du hättest uns sagen müssen, dass du da gewesen bist. Ja, ich weiß. Das ist mir inzwischen auch klar geworden. Die Welt dreht sich immer weiter. Hast du schon gelesen, was die schreiben? Nein, geht es um Eden? Was? Unten in der Ecke ist noch eine Drei-Zeilen-Notiz über die Anhörung. Offenbar ist Mord nicht so nachrichtenwürdig wie Vergewaltigung. Staatsanwalt lehnt es ab, bekannten Umweltschützer wegen Vergewaltigung anzuklagen. Frauenbewegung empört. Mit großen Fotos von Julia und Dash, mitten auf der ersten Seite platziert. Mason, hast du etwa davon gewusst? Allerdings, ja. Der Höllenkreis, in den Timmons einfahren wird, ist sogar eines Beugels würdig. Er hat Flame laufen lassen, was schon unentschuldbar war. Doch Dash Nichols, das geht zu weit. Mein Gott. Ich verstehe das nicht. Die Vergewaltigungsklage ist fallen gelassen worden. Warum gibt die Presse nicht endlich Ruhe? Sie kennen doch die Presse, Dash. Ich glaube, Julia will ihr feministisches Feuerchen wieder auflodern lassen. Wieso kann sie nicht endlich einlenken? Keine Ahnung, sie kennt Julia besser als ich. Dachte ich jedenfalls. Nicht zu fassen. Ach, du bist es. Hallo. Komm rein. Tag, Steven. Tag, wie geht's? Nicht so gut. Wieso? Was ist denn los? Tut mir leid, dass ich dich so überfalle, Dash, aber ich habe schlechte Nachrichten. Ja, dann schreiben Sie, ich sei unauffindbar. Ich habe euch alles zu dem Thema gesagt. Hören Sie, ich habe einen Augenzeugen, der hat Eden Castillo mit einer Waffe in der Hand gesehen, wie sie sich über eine Leiche beugt. Wäre das nicht eine hübsche Story für Sie? So ein Quatsch, ich bin Frauen gegenüber sogar sehr sensibel. Gina, es hat geklingelt, mach endlich auf! Und wenn das nun diese Reporter sind? Soll ich mit denen reden? Oh nein, alles. Nur nicht das, Schätzchen. Also eins nach dem anderen. Das war's, Lady. Ruhe da draußen, ich komm ja schon. Oh, na, was wollen Sie mir denn diesmal vorwerfen? Hm? Sie sind mir eine Erklärung schuldig. Dürfte ich vielleicht zuerst erfahren, wie ich zu dem zweifelhaften Vergnügen Ihres Besuches und so weiter und so weiter? Werfen Sie doch mal einen Blick in die Zeitung. Julia, und wenn Sie hier noch so viel Dampf ablassen? Die Entscheidung steht unabänderlich fest. Ich wurde auf einen Eid verpflichtet und nicht auf weibliche Hysterie. Noch sind es nur Frauen aus Santa Barbara, doch ich jag sie Ihnen landesweit auf den Hals. Ach, Unfug. Glauben Sie, wenn Sie sich da mal nicht täuschen. Tag, Julia. Was ist denn hier los? Ihn als Anwältin muss ich doch nicht erklären, wieso ich keine Anklage gegen ihn erheben kann. Bemühen Sie sich nicht, da ich es sowieso nicht akzeptieren werde. Jetzt machen Sie mal halblang. Sie haben doch gar keine Wahl. Ich werde gegen Nichols keine Anklage erheben. Und wenn hier Johanna von Orleans höchstpersönlich erscheint. Da ich weiß, wie wichtig Ihr Job Ihnen ist, Kies, erledigen Sie ihn schön ordentlich. Ansonsten werden Sie nämlich von uns Hysterikerinnen abserviert. Verlassen Sie sich drauf. So? Ja, so sieht es traumhaft aus. Ja, genau so. Ist doch schön geworden, nicht? Ja, aber ich habe noch nie jemanden gekannt, der gleich drei Weihnachtsbäume hat. Wo ich herkomme, waren die Leute schon froh, wenn sie einen hatten. Und das war in aller Regel ein total abgewracktes Teil. Ach, wissen Sie, zu Weihnachten gehört einfach so ein bisschen Luxus. Ich bin den Rest des Jahres ja so bescheiden. Sie verstehen zu leben.
Sie sagen es. Und da Sie mir so eine große Hilfe waren, will ich Sie zu unserem kleinen Weihnachtsfest, das heute Abend stattfinden wird, einladen. Sie würden nicht nur mir, sondern auch Layton damit eine sehr große Freude machen. Ich weiß nicht, Mrs. Lockwich, ich wollte eigentlich... Wenn Sie schon etwas anderes vorhaben heute Abend, dann sagen Sie es ruhig. Ich wollte eigentlich den heutigen Abend auf dem Friedhof verbringen. Ach so. Ja, das kenne ich. Ich weiß, wie furchtbar die Feiertage nach dem Verlust eines geliebten Menschen sind. In letzter Zeit fallen mir oft Kindheitserinnerungen ein. Sie hat Weihnachten geliebt. Auch wenn wir oft pleite waren. Meine Schwester hat sich immer was Besonderes einfallen lassen. Leider habe ich Nicky niemals kennengelernt, Amado. Sie muss ein wundervoller Mensch gewesen sein. Ja, Ma'am, das war sie. Es tut mir so leid. Amado, sind Sie bitte so freundlich und fahren mich jetzt in den Polo-Club. Und für den Rest des Tages gebe ich Ihnen frei. Irgendjemand wird mich schon zurückbringen. Danke, Ma'am. Was ich Ihnen noch sagen wollte, kommen Sie lieber auf das Fest. Verkriechen Sie sich nicht. Junger Mann, ich befehle Ihnen, dort zu erscheinen. Danke. Nein, ich habe zu danken. Weihnachten ist nun mal einfach der Jugend vorbehalten. Und der Familie. Nun rück schon raus mit der Sprache. Die Vorstandsmitglieder der Blues haben heute Vormittag eine Dringlichkeitssitzung einberufen. Ich bin nicht Mitglied, aber weil du und ich inzwischen Freunde sind, haben sie mich gebeten, dir mitzuteilen, wofür sie sich entschieden haben. Was meinst du damit? Die sind einfach beunruhigt wegen der Publicity, die du was, im Augenblick hast. Was denn für eine Publicity? Die Sache ist doch fallen gelassen worden. Versteht doch, da war nichts. Ja, ich weiß. Aber die Presse, die beißt sich nun mal daran fest. Es ist nicht nur wegen der Publicity. Ein paar unserer Mitglieder finden... Na los, raus mit der Sprache. Die weiblichen Mitglieder sind entsetzt. Das ist doch einfach nicht zu fassen. Die Klage wurde fallen gelassen. Dass die das nicht in den Kopf kriegen, die halten mich für ein Verbrecher. Oder sehe ich das falsch? Man befürchtet eben einfach, dass dein Name unserer Sache schaden könnte. Was erwarten diese Leute? Wollen die mich hängen sehen? Ich soll zurücktreten. Möglichst freiwillig. Ja, aber nur, bis es vergessen ist. Пока пыль не уляжется. Ладно. Хорошо. Я все понял. Я не буду упрямиться. Ты можешь передать им, что я согласен. Мне очень жаль. Не надо, ты не виноват. Я тоже ни в чем не виноват, но это не важно. Спасибо, что ты сказал мне об этом прямо. Спасибо. Я считаю, что они не правы, но я не голосовал. Ничего. Когда пыль уляжется, я вернусь. Да. Ладно, мне пора. Пока, Стивен. Не переживай, Джерри. Дэш, если тебе что-нибудь понадобится, если я смогу чем-то... Спасибо. Спасибо. Дэш, мне очень жаль. Я боюсь, что это пятно останется на мне навсегда. Я не могу поверить, что это случилось со мной, Стивен. Я потерял Джулию. Я только что потерял работу. Смысл моей жизни. Это намного хуже, чем если бы меня судили и признали виновным. Мне уже вынесли приговор. Ты говорил, у тебя деловая встреча? Я могу ее отменить. Нет, не стоит. Я бы хотел побыть один. Ты уверен? Да. Не беспокойся. Ладно. Если тебе захочется выговориться, звони.
Ты рассчитываешь, что я откажусь от борьбы? Это все равно, что признать его поведение нормальным. А это не так. Я сказала нет, но он не остановился. Это твоя версия. По словам Дэша, он тебя любил. Он хотел разделить с тобой остаток своих дней. Он купил обручальное кольцо, и его единственная ошибка в том, что он выбрал не ту женщину. Так решат присяжные. Не надо мне рассказывать, что решат присяжные. Вызови меня в суд, и я сама изложу им свою точку зрения. Нет. И это мое последнее слово. Я не собираюсь тратить время своих сотрудников и деньги налогоплательщиков на дело, в котором наши шансы равны нулю. Что ж, отлично. Но если ты отказываешься, Кейт, позволь мне объяснить, что тебя ждет дальше. Я мобилизую все женские движения. Мы будем пикетировать твой офис, твой дом, зал суда, везде, где ты появляешься на публике. Я начну кампанию на радио, на телевидении, мы будем писать письма, собирать подписи, даже дети будут писать об этом Санта-Клаусу. Мы добьемся твоей отставки, и ты больше никогда не вернешься. Но я хочу, чтобы ты понял одну вещь. Я делаю это не потому, что я тебя не люблю, Кейт. Хотя я считаю тебя продажным, мерзким, отвратительным, пошлым, интеллектуальным уродом. Но это здесь ни при чем. Дело в том, что ты не прав. И я это докажу. Докажу любой ценой. Что ты уставилась? Какой приятный сюрприз. Чему обязана? Как чему? Разве Бог не поздравит свою очаровательную, прелестную крошку? Сегодня праздник, моя дорогая. Забыла? Да, но у меня праздник каждый день. Ты не знаешь, зачем нас собирает Минкс? Вечеринка, обычная рождественская вечеринка. У твоей матери? Нет, здесь что-то не так. У меня такое предчувствие, что она решила представить нам свою пропавшую дочь. Как ты думаешь? Мама ее не нашла? Извини, но она никогда не страдала болтливостью. Она все делает втайне. Наверное, это добавляет остроты в ее жизни. Судя по тому, что она сказала мне, она просто старается воссоединить семью. В одном болоте. Если она так решила, что может быть лучше Рождества. Ты принимаешь это с таким хладнокровием? Новоявленная сестричка потеснит тебя в завещание, Минкс. Большее, на что ты теперь можешь рассчитывать, это половина от того, что мы должны были получить. Деньги меня больше не волнуют. Главное, чтобы она нашлась. Но я сомневаюсь, что это случится сегодня. Отлично, верь во что хочешь. Я готова поспорить, что это не просто вечеринка. У нее в рукаве козырной туз. Прошу это тебе. Спасибо. Твой последний чек. Если, конечно, мне не удастся уговорить тебя работать дальше. Ни за что. Шпионить за женщинами — не совсем то, о чем я мечтал в детстве. Майкл, я ненавижу давить на людей. Но разве не именно этим ты занимался, когда был священником? Нет, не совсем. Привет, Стивен. Привет, Кэсси. Спасибо, что ты пришел. Я теперь персона нон грата. Да, я слышал. Я знаю о твоих показаниях. Ты совсем не умеешь хранить секреты, да? Давай не будем об этом сегодня. Я принесла это тебе. Что это? Нечто среднее между подарком ко дню рождения и к Рождеству. Ведь твой день рождения был 7-го. Ты не забыла? Если честно, забыла, но потом вспомнила. Я искала способ вернуть твое расположение. С чего ты взяла, что ты его потеряла? Стивен, я серьезно. Я хочу помириться. Вы хотели, чтобы я выяснил, кто ваша дочь? Теперь вы это знаете. Почему вы ей не скажете? К сожалению, все не так просто, Майкл. Я должна узнать о ней как можно больше, прежде чем я сообщу ей правду. Это может стать для нее потрясением. Большим потрясением, чем это стало для вас?
Невероятно, какая прелесть. И размер мой. Как ты узнала, что мне нужен бумажник? Потому что твой рассыпается на глазах. Это точно. Я абсолютно не умею ходить по магазинам. Еще раз большое спасибо. Не за что. Я хотела выгравировать твои инициалы, но потом я подумала, что ты сочтешь это банальным. Спасибо, спасибо. Черт. Что? Что такое? Я только что увидел, что мои права закончились 7 декабря. Как я мог об этом забыть? Надо сейчас же их переоформить, иначе они заставят меня по новой сдавать экзамены. Ты боишься провалиться? Ты не хочешь? Хотя нет. Ты о чем? Я хотел спросить, не подбросишь ли ты меня, но потом передумал. Почему передумал? Помнишь сцену, которую ты устроила, когда полиция захотела снять у тебя отпечатки пальцев? Нет уж, благодарю. Тебе, наверное, это показалось странным. Конечно, я так ничего и не понял. Что именно тебя испугало? Я понимаю, что моя реакция тебя несколько удивила. Все очень просто. Мне неприятна сама процедура. Это вопрос морали. И еще я не одобряю детекторы лжи. Да? Да. У каждого свои предрассудки. Я считаю, что частная жизнь неприкосновенна. И не терпит ни малейшего вторжения. Вот так. Я это заметил. Все мои попытки узнать о тебе побольше провалились. Стивен, не вынуждай меня тебе врать. Не знаю, возможно, это из-за того, что я много лет провела на Востоке. Мне не по душе эта американская открытость. Я считаю, что в женщине всегда должна быть тайна. И ты окажешь мне огромную услугу, если перестанешь задавать нескромные вопросы. Я бы не задавал тебе столько вопросов, если бы ты не пыталась от них уклониться. Я тоже берегу свою частную жизнь. Хотя никакой философии здесь нет, скорее это личное. Я пригласила тебя не для того, чтобы спорить. Почему все наши встречи кончаются именно так? Кто спорит? Значит, мне показалось. Стивен, мне надо идти. Кэсси, пожалуйста. Счастливого Рождества. Кэсси, не уходи. Пожалуйста. Я обещаю не задавать больше вопросов. Попроси, чтобы все записали на мой счет. Я не прошу тебя поступаться принципами. Я просто хочу, чтобы ты помог мне узнать Кассандру поближе. Рассказал, что она за человек, что любит, о чем мечтает. Вы ее мать. Я это знаю, а она нет. Это будет не очень порядочно с моей стороны. Собирать о ней сведения, причем без ее ведома. К черту мораль. Сегодня я устраиваю небольшую вечеринку в честь Рождества. Я хочу тебя пригласить. Большое спасибо, но... Я жду тебя к 8 часам. С Рождеством, Кассандра. Извините. Извините, Майк Доннелли? Да. Я Стивен Слейт. Да-да, мы уже встречались. Совершенно верно. Можно вас на минуту? Я... Всего лишь на минуту. Конечно, присаживайтесь. Спасибо. Я хотел с вами поговорить о Кассандре Бенедикт. Вы ее знаете? Вы только что были с ней, не так ли? Совершенно верно. Я переживаю за нее. Мы давние друзья. Вообще-то мы вместе выросли в приюте. Зачем вы мне это рассказываете? Потому что я беспокоюсь. Она показалась мне... Не знаю, мне трудно подобрать слова. Она стала невероятно замкнутой с тех пор, как вернулась в Санта-Барбару. Она ничего мне не рассказывает. Но при чем здесь я? Я пришел к вам за помощью. Вы полицейский. У вас есть доступ к информации. Да, я полицейский. Но я не частный детектив, мистер Слейт. Понятно? Прошу меня извинить. Майк, простите, я неправильно выразился. Неужели? Я...
Действительно переживаю за Кассандру. По-моему, она попала в беду. Почему вы так решили? Вы, конечно, знаете о том, что произошло вчера на процессе. Ей пришлось давать показания. И внезапно выяснилось, что она была в доме, когда убили того парня. Ну и что? Это всего лишь верхушка айсберга. Вокруг нее столько таинственности, и я сомневаюсь, что это ей на пользу. Возьмите Кэпплов. Это единственная семья, которую она знала, и что она сделала. Она их потеряла. Я очень за нее беспокоюсь. Я не видел ее много лет, и она отказывается об этом говорить. Просто она скрытный человек, мистер Слейд. Майк, я боюсь, что дело здесь серьезнее. Она мой друг. Я желаю ей только добра. Я хочу ей помочь, но сначала я должен разобраться в том, что происходит. А что именно вы хотите узнать? Я попробую привести вам пример. Недавно мы отправились в управление. Ей было нужно получить новые водительские права. Все было нормально, пока дело не дошло до отпечатков пальцев. Она категорически отказалась. Она заявила, что это вопрос принципа. Но я так не думаю. Она что-то скрывает. Отказалась? Наотрез. И я прошу вас помочь мне разобраться, почему. Я попробую. Отпечатки с нее все-таки сняли? Сотрудник оказался настойчивым, и ей пришлось уступить. Предположим, мы узнаем, что именно она скрывает. Предположим, что где-то на нее существует досье. И что тогда? Что с тобой? Что на тебя нашло? По-моему, она настроена более чем серьезно. О чем ты говоришь? Знаю. Я обещал, что утром нас здесь не будет. Но ты же сама видишь. Теперь я готов. Так что хватаем Брэндона и скорее уносим ноги. Я говорю не об этом. Я боюсь, что у нас слишком разная жизненная позиция. Жизненная позиция? При чем здесь позиция? Что ты несешь? Я не идиотка, Кейт. И не смей со мной так разговаривать. Хорошо, хорошо, я пошутил. Ладно, собирай вещи и забудь об этих драных кошках. Ты зря меня торопишь. Мне это не нравится. Что теперь не так? Что? Я говорю о деле Джулии. Не бери в голову. Я рад, что сразу умыл руки. Это-то мне и не нравится. Прости? Я на своем опыте испытала, что такое изнасилование, Кейт. Это не должно случаться ни с кем, даже с Кэпвеллами. Но дело не только в этом. Ты уклоняешься от своих непосредственных обязанностей. В конце концов, ты окружной прокурор. Это вопрос принципа. Ты не можешь повернуться к ней спиной только из-за того, что это дело не добавит тебе популярности. Ее изнасиловали, Кейт. Это она так говорит. Я ей верю. О таких вещах не лгут. Особенно Джулия Кэпвелл. Я пришел навестить Саманту. Ничего, она сейчас спит. Проходи. Я не хочу ее будить. Можно я подожду? Конечно. Она очень по тебе скучает. Я тоже. Ты уже завернула подарки? Да, все, кроме кукольного домика. И надо повесить чулки. Тебе помочь? Если тебе так хочется. Мне это в радость. Тогда за работу. С удовольствием. Я читал сегодняшние газеты. Да, Мейсон. Извини, если я причинила неприятности тебе и твоей семье. О нас не беспокойся. Мне правда очень жаль. Мне тоже. Тебе сейчас нелегко, Джулия. Я справлюсь. Я знаю, что ты сильная. Но я подумал... О чем? Ты смелая женщина, и я тобой восхищаюсь. Но, по-моему, ты поступила опрометчиво. Вот как? Да, ты вряд ли представляешь, что будет дальше. Я никогда не действую сгоряча. Джулия, я не пытаюсь тебя отговорить, поверь мне, ты хорошо подумала? Каждый день на первые полосы газет будут выплескиваться все новые подробности твоей интимной жизни.
Естественно. Джулия, я полностью с тобой согласен. Я знаю, что тобой движет жажда справедливости. Но я не уверен, что ты сможешь пройти через это испытание. Джулия, я умоляю, взвесь все еще раз. Чего ты так боишься? Я? Мне некогда тебя утешать, Мейсон. У меня и так хватает проблем с Кейтом, с репортерами. Я не хотел тебя расстраивать. Ты пытаешься меня контролировать. Неправда. Давай откровенно. Единственный, кто боится интимных подробностей на первых полосах газет, это ты. Ты ошибаешься. Но я никому не позволю собой манипулировать. Я переживаю за тебя. Ты боишься сплетен у тебя за спиной. Это нечестно. Неужели? Мне отказали в возбуждении дела. А ты думаешь только об одном, что скажут люди, когда узнают из газет, что я спала с Дэшем? Не смей так говорить! Мейсон, я знаю тебя лучше, чем кто-либо другой. Не забывай. Речь не об этом. Речь именно об этом. Ты не можешь смириться с тем, что я переспала с Дэшем. Я с этим смирился, Джулия. У меня нет выбора. Но я никогда не смогу этого понять. Бенедикт, Кассандра. Приводов не имеет. Проверь ее отпечатки пальцев, Джинджер. Она посмотрит все данные на Кассандру. Если на нее что-нибудь есть, это должно быть в компьютере. Будем надеяться, что нет, Майкл. Спасибо большое, спасибо за помощь. Я чувствую себя идиотом. Не говорите ерунды, я всегда рад помочь. Я надеюсь, что с ней все в порядке. Смотри, Майкл. Кое-что есть. Дело о поджоге. Неопознанные отпечатки были обнаружены на сейфе в адвокатской конторе. Хэмптон и Брикс. Хэмптон и Брикс? Это вам о чем-то говорит? Там хранилась первая копия моего фильма. Она погибла в огне. Я не понимаю, как отпечатки Кэсси могли оказаться на том сейфе. Мне было 13, когда это случилось. Я помню, что я тогда чувствовала. Я не забуду этого до самой смерти. Джина, если бы эта скотина была сейчас здесь, я бы его задушил. Но это совсем другое. Ты была ребенком, ты не могла себя защитить. А Джулия взрослая женщина. Никто не лишал ее невинности. Она обвинила Дэша в изнасиловании, потому что она чувствует себя виноватой в том, что она переспала с ним. Нет. Когда тебя принуждают к сексуальным отношениям, это изнасилование. Даже со стороны собственного мужа. Ты знаешь, это не хуже меня. И женщина всегда испытывает те же самые чувства, что когда-то довелось испытать мне. Джина, не заводить. Это всего лишь слово Джулии против слова Дэша. Покажи мне, где написано, что женщина всегда права. Она была там, Кейт. Она знает, что произошло. Я не поклонница Джулии. Я ее никогда не любила. Я считаю ее высокомерной эгоисткой. Ты знаешь, что и она всегда меня презирала. Но одного у нее не отнимешь — порядочности. Порядочности для любовных романов. В жизни она только мешает. Кейт, очнись. Джулия всегда называет вещи своими именами. Ты можешь ее не любить, но ты должен ее выслушать. Я выслушал. Отлично. Зачем женщине врать, будто ее изнасиловали? Для меня это лишено смысла. Впрочем, как и для всех остальных. Итак, мы добрались до правды. Это не правда. Это только часть правды. Да, я расстроился, когда узнал, что ты переспала с Дэшем. Да, мне было неприятно об этом узнать, но я пытаюсь тебя отговорить не потому, что я боюсь за свое эго. Неосознанно. Джулия, давай не будем углубляться в подсознание, иначе мы ни к чему не придем. Я не собирался заводить разговор о тебе и о Дэше. Мне жаль, что так получилось. Ложь. Ты хочешь правду?
Я не могу не думать о том, что еще ты от меня утаила. Как давно вы встречаетесь? Я все время вспоминаю ту ночь в Сакраменто, когда ты случайно уснула в его комнате. Я переспала с ним один раз после развода. Я никогда тебя не обманывала. Ты это знаешь. Почему, Джулия? Что ты в нем нашла? Я не обязана тебе объяснять. Это я тебя довел. Я во всем виноват. Опять твое эго. Ты сама меня к этому подталкиваешь. Потому что я тебя знаю слишком хорошо. Детка. Милая моя, я не мог дождаться Рождества. Мы с мамой ждали, когда ты проснешься. А по-моему, на елке что-то висит. Что это, а? Рождественские леденцы. Вот и ты, добро пожаловать. Счастливого Рождества. Счастливого Рождества. Счастливого Рождества. Привет, милая. Счастливого Рождества, мама. Тебе тоже, дорогой, спасибо. Амадо, Амадо, я рада, что ты тоже с нами. Очень красивые цветы. Ники любила цветы. Большое спасибо. Хорошо, что ты пришел. Лайонел, налей всем. Конечно, отличное шампанское. Разве у меня бывает другое? Похоже на тесный семейный круг, по крайней мере, на первый взгляд. Не спускай глаз с любой особы женского пола. Она вот-вот появится из-под елки. Это для вас, миссис Локридж. Счастливого Рождества. Ты не должен был тратиться на подарки. Мне хотелось сделать вам приятное. Тогда позволь и мне тебя поблагодарить. У меня для тебя тоже кое-что есть, но подарки будут позже. Бабушка, ты сегодня прекрасно выглядишь. Наконец-то я дождалась комплимента. Будет кто-нибудь еще? Никогда не знаешь. А что? Ты слышал? Интересно, на что намекает Минкс? Неужели сегодня? Сейчас узнаем. Мама, кого ты ждешь? Это сюрприз. А вот и он. Майкл. Всем счастливого Рождества. Я рада, что ты выкроил минутку. Спасибо. Боюсь, я не смогу остаться надолго. Мы можем поговорить наедине? Конечно. Иди сюда. Я передумал. Я готов и дальше на вас работать. Это хорошая новость. Я не понимаю, почему ты был так категорически против. Что заставило тебя передумать? Возможно, любопытство. Меня заинтересовало это дело. И я решил не отказываться. Правда? Да. Как бы там ни было, падре, для меня это лучший подарок. Стивен, привет. Привет. Наверное, сначала надо было позвонить, но я чувствовал себя немного неловко. Я побоялся, что ты повесишь трубку. Ничего, проходи. Я не помешал? Вечеринка начнется позже, так что я успею предложить тебе выпить. Ein Scotch vielleicht? Das wäre nett. Was sehe ich denn da? Köpferl, sind doch nicht etwa die Kugeln ausgegangen? Mach dir keine Sorgen, der wird schon noch geschmückt. Du wirkst ja ganz schön deprimiert. Wahrscheinlich liegt's an dem Jahreswechsel. Das ist der gegebene Anlass, noch einmal über die letzten 12 Monate nachzudenken. Steven, wir feiern heute Weihnachten und nicht Silvester. Du weißt ja, ich war immer ziemlich fix. Das vergangene Jahr ist für dich nicht so gut gelaufen, oder? Sagen wir mal, es war von allem ein bisschen dabei. Ein paar Niederlagen und ein paar Siege. Und der größte Sieg ist, dass ich dich wieder habe. Weil du mir viel bedeutest. Aber es gab auch Tiefschläge. In diesem Jahr ist es beruflich so gut wie noch nie gelaufen. Ich war ganz oben. Die Reise war der beste Film, den ich je gemacht habe. Ich
war sehr stolz auf ihn. Ja, ich weiß, wie stolz du warst. Dass ich ihn so verloren habe, ist für mich unfassbar. Bis heute. Was ist denn das? Na, was wohl, mein Weihnachtsgeschenk. Das weiß ich, aber... Wie wär's denn, wenn du es einfach mal öffnest und nachsiehst, was drin ist? Was denn, jetzt schon? Es ist dein Weihnachtsgeschenk. Sieh schon nach. Also gut. Ich habe ein Lied für dich geschrieben. Ein Lied allein für mich? Ich habe schon als kleiner Junge geschrieben. Ich möchte sie, wenn sie gut genug sind, verkaufen. So ein schönes Geschenk habe ich vorher noch nie gekriegt. Willst du es mir vorspielen? Darauf habe ich gehofft. Ich bin kein Profi, aber das weißt du ja. Das macht doch nichts. Ich versuch's einfach. Es löst ein Blatt vom Baum sich ganz leis, September. Der Wind treibt's fort, aber bringt es zu dir, September. Und ist es bei dir, dann ist es am Ziel. Es fliegt nur für dich und sagt, wie lieb ich dich hab. Wie lieb ich dich hab. Es ist so wunderschön. Bravo, großartig. Sag mal, hast du vielleicht heute Abend noch eine Überraschung geplant? Nein, wieso fragst du? Na ja, es hätte doch sein können. In dem Zusammenhang, was macht eigentlich die Suche nach deiner verschollenen Tochter? Na ja, ich hab... Euch kann ich's ja sagen, noch nichts herausgefunden. Aber das war ja auch nicht anders zu erwarten. Dabei wäre euer Wiedersehen ein so schönes Weihnachtsgeschenk gewesen. Ach, das war ja bestimmt nicht das letzte Weihnachten. Ja. Also, Kinder, habt ihr alle ein Glas Champagner? Mhm. Das war ein erfolgreiches Jahr. Es gibt viel zu feiern. Ich habe fast meine ganze Familie um mich versammelt. Schade, dass Warren nicht bei uns sein kann. Aber man muss sich an dem erfreuen, was man hat. Ich möchte auf alle anstoßen, die heute Abend meine Gäste sind. Und auf alle, die heute Abend nicht hier sein können. Mögen wir bald wieder vereint sein. Lasst uns darauf trinken. Auf meine Kinder, meine Freunde und auf meine Familie. Ich wünsche ein frohes Weihnachtsfest. Zum Wohl. Ich weiß, wie wichtig der Film dir gewesen ist, aber wäre es nicht schlimmer gewesen, wenn du dich aufgegeben hättest? Das konnte ich mir nicht leisten. Der Film war ein Teil meines Lebens. Ich muss ständig daran denken. Nicht nur an den Verlust. Ich frage mich, wer ihn zu verantworten haben könnte. Wer ist zu sowas fähig? Hier stimmt doch irgendwas nicht. Steven, was willst du von mir? Ich habe gerade etwas über dich erfahren, was ich nicht glauben mag. Was? Deine Fingerabdrücke. Sie sind auf dem Safe von Cecys Rechtsanwälten gefunden worden. Und zwar gleich nach dem Feuer. Meine Fingerabdrücke? Ich weiß gar nicht, wovon du sprichst. Ich verstehe kein Wort. Worauf willst du eigentlich hinaus? Spiel mir jetzt bloß kein Theater vor. Warte mal. Willst du mir damit etwa unterstellen, ich hätte deinen Film zerstört?
Warum? Sag mir, warum? Ich will die Wahrheit wissen. Unbedingt eine gute Nachtgeschichte hören, aber nach zwei Sätzen hat sie schon tief und fest geschlafen. Heute ist sie sicher glücklich. Sie freut sich so auf Weihnachten. Na, hoffentlich kriege ich das Haus noch fertig. Soll ich dir dabei helfen? Hör mal, willst du mich beleidigen? Ich kann doch wohl noch ein Puppenhaus zusammenbauen. Nicht mal das klappt. Du sagst es. Was soll's, ich bin ein Versager. Es ist eben so. Unter meinen Händen fällt alles auseinander. Hallo? Julia, hier ist Keith Timmons. Ich hätte Sie gern besucht, aber Gina und ich müssen dringend zum Flugplatz. Sind Sie auf der Flucht? Nein, keine Angst. Wir sind in zwei Tagen wieder da. Kommen Sie jetzt endlich zur Sache, Timmons. Was wollen Sie? Ich möchte Ihnen ein Weihnachtsgeschenk machen. Hören Sie, ich habe im Augenblick Besuch und bin nicht gewillt, mir irgendwelchen Unfug anzuhören. Wenn Sie etwas sagen wollen, dann bitte. Ich werde Dash Nichols wegen Vergewaltigung anklagen. Авторы идеи Бриджит Добсон, Джером Добсон. На русский язык фильм озвучен компанией «Лайко» Санкт-Петербург по заказу RTR в 2000 году.